Благодарим наших бустеров: Кванар Ганчмар, Голк Про, Мишаров и ПДРЗ. Ваша поддержка оказывает огромную помощь каналу. Социальная реклама – неотъемлемая часть любого государства. Популярный способ донесения госидей и изменения модели общественного поведения. Во многих странах подобная деятельность началась еще в начале 20 века, и, очевидно, Россию это не обошло стороной. Сегодня мы разберем айсберг российских социальных реклам, многие из которых заставили людей задуматься, подняли громкую шумиху, а некоторые своей жесткой прямолинейностью нанесли людям детские травмы. Но перед началом, пожалуйста, не забудьте прочитать дисклеймер. Ну а с вами я, Люталенд, и давайте начинать. Национальные проекты России. Масштабные государственные программы, направленные на качественный рост экономики и улучшение жизни граждан, принятые в 2018 году после инаугурации Путина и были активны до 2024 года. А с 2025 года был запущен новый их цикл. Среди программ есть много направлений: здравоохранение, образование, демография, культура, экология, туризм, наука и много чего еще. Много какие ролики, которые мы будем разбирать дальше, были созданы в рамках этих программ. Русский проект. Серия рекламных роликов, являющаяся первой социальной рекламой, созданной в России с момента прекращения существования Союза. Транслировались в середине 90-х годов на канале ОРТ, ну или же на Первом канале, если использовать его актуальное название. Продюсером проекта выступал Константин Эрнст, режиссером Денис Евстигнеев, сценарий писал Петр Луцик. Сама же серия состояла из 2 сезонов и включала в себя 21 ролик длиной от 1 до 3 минут. Короткие ролики демонстрировали сцены из жизни обыкновенных российских граждан с типичными для 90-х проблемами, такими же, как и у настоящих россиян. Демонстрировались также простые чувства, как дружба, стойкость, выдержка и любовь. Затрагивались проблемы безденежья, войны в Чечне, алкоголизма и связи поколений. Также помимо отдельных роликов существовали так называемые сборки, где демонстрировали кадры, показывающие оптимистичный финал некоторых сюжетов. Например, возвращение сына из армии, встреча космонавтов в Москве, свадьба после выпускного, возвращение домой водителя и так далее. Заплати налоги и живи спокойно. Знаменитая социальная реклама 1997 года, созданная Федеральной службой налоговой полиции РФ, направленная на повышение налоговой дисциплины в столь сложные 90-е годы. По сюжету короткого ролика у безымянного главного героя довольно щепетильная ситуация. У него импотенция. Голос за кадром говорит, что это все от нервов, и призывает нас, как зрителя, заплатить налоги, чтобы не оказаться в такой же ситуации. Позвоните родителям. Один из первых, если вообще не самый первый, социальный ролик, транслировавшийся на территории Российской Федерации, а именно в 1992 году по всем основным телеканалам страны. Закадровый голос описывает нам жизнь птиц на фоне видеоряда с онами. Они выросли и забыли своих родителей. А вы помните? Сколько бы лет ни прошло, но это все еще остается очень актуальной и животрепещущей проблемой. Так что, пользуясь случаем, я вас тоже попрошу. Позвоните, пожалуйста, родителям. Интернет дороже сына. Малобюджетная короткометражка 2013 года, повествующая нам о проблеме родителей, что уделяют больше времени социальным сетям, чем собственным детям. Проблема на самом деле серьезная и вполне себе реальная. В свое время ролик стал очень популярным, и, например, я в детстве его видел, и после просмотра еще долго плакал. Но совсем недавно при написании сценария я пересмотрел ролик и... знатно так проржался. То, как нарочито слезовыжимательно сделан ролик, а также то, как он снят и озвучен, это настолько плохо, что даже хорошо. Сколько идет это чудо? Сколько мне его смотреть? 7 минут, ё-моё! Ага. Мам, дай мне, пожалуйста, водички.
Я пить хочу. Подожди, говорю. Подожди, говорю. Вы представляете, бедный ребенок полез сам себе воды набирать. Такой маленький, уже такой самостоятельный, мать вообще не заботится. Из-под крана грязную воду хлестать сейчас будет. Ай! Один глоток сделал, вылил. Мамочка, давай с тобой поиграем. Поиграем. Ты уже большой, иди сам играй. Эх. Тут, кстати, смотрите, в комнате вот этот диван, компьютер, геймерский сетап, очевидно, и вот эти вот обои. Я надеюсь, это родительская комната. И он прям перед матерью играет, рассыпает эти кубики. Да, продаются квартиры двух-трехкомнатные. Это тоже часть социальной рекламы? Вот тут я когда смотрел раньше, я тут уже все в слезы был, рыдал, что вот мама сына не любит, я так хотел его пожалеть. Мамочка, это тебе. Мамочка, это тебе. Ну сколько можно тебя просить? Ну не мешай ты мне, пожалуйста. Ай-яй-яй. Не так его жалко, малыша, его мама не любит. Она его рисунок смяла. Реклама с героями «Ну погоди». В середине 80-х годов на экранах на тот момент еще советских ТВ начали транслировать социальные ролики с Зайцем и Волком из «Ну погоди». Всего было снято в районе 14 мультфильмов. Причем анимировались они не Союз мультфильмом, а некой третьей студией. С не самым большим бюджетом, что явно заметно по качеству анимации и образам героев. Сами же ролики были нацелены на то, чтобы научить юных телезрителей бережному обращению с бытовой техникой и не только. Объяснить, что лучше не тратить лишнюю воду, как сохранить дома тепло, как пользоваться лифтом или домофоном. Что интересно, режиссером некоторых выпусков выступал Юрий Бутырин, который также работал над оригинальными сериями мультфильма. Разумный выбор, разумный человек. Анимационно-музыкальный ролик 99-го года, выпущенный в рамках кампании по профилактике ВИЧ и безопасному сексу, в сотрудничестве с Международной организацией «Врачи без границ» и Минздрава РФ. Анимация выполнена в чем-то вроде пластилинового стиля, что выглядит весьма интересно. В самом же ролике в веселой песенке нам кратко напоминают о том, что человек — это итог многовековой эволюции, и раз уж ты разумный человек в 21 веке, будь добр, предохраняйся. Реклама МЧС с Петровичем. Петрович – мультяшный персонаж, созданный Андреем Бельжо в конце 90-х. Впервые он появился на экране в 99 году, в сегменте одного из эпизодов передачи «И того». В будущем герой обзавелся собственным мультсериалом и даже получил награду на одном из фестивалей анимации и кино, как культурное явление. В 2010 году совместно с МЧС России Бельжо создал небольшую анимацию, которую позже показывали как рекламу на ТВ. Конечно, необычного персонажа МЧС выбрали для коллаборации, но все-таки прецедент довольно любопытный. Ты сильнее. Масштабная кампания Минздрава, направленная на продвижение здорового образа жизни среди населения. В ее рамках было выпущено много роликов с похожими заголовками, например, «Ты сильнее без алкоголя», «Ты сильнее, когда знаешь, что ешь» и так далее. Реклама «Тачки 2». В 2011 году по всему миру в кинотеатрах стартовали показы мультфильма студии Pixar «Тачки 2». В рамках рекламной кампании фильма студия делала большой упор на региональные версии, что в целом подходило картине, так как та была посвящена теме мирового гран-при. К примеру, для каждой страны фильм помимо дубляжа адаптировали еще и визуально, включая надписи, а также уникальных героев. Думаю, что многие знают этот факт, но все-таки. Вот этот персонаж был разным для каждой страны, и озвучивали его реальные гонщики, которых и брали за прототипы. В нашей версии в машину превратили гонщика Виталия Петрова, и позже даже выпускали с ним фигурки. Помимо всего вышеперечисленного, для российского рынка Pixar также сделали небольшой социальный ролик, посвященный теме безопасности пешеходов во время дорожного движения. Причем снята была анимация не просто так, а по заказу Министерства транспорта Российской Федерации. Маленький Миша хочет перейти дорогу. Попробуем заново, только пусть на этот раз мэтр объяснит несколько простых правил.
Во-первых, пользуйся пешеходным переходом. В темное время суток неплохо бы одеться поярче. Когда для машин зажжется красный, а для пешеходов зеленый свет, можно переходить. Но предварительно посмотри налево, а затем направо. И не зевай. Машины и пешеходы должны быть внимательны друг к другу. Соблюдай правила и в добрый путь. Моча. Ролик 2010 года, родом из Красноярска, посвященный борьбе с алкоголем. При его перепросмотре у меня возникло очень жесткое ощущение, что где-то я его уже видел. И правда, насколько я помню из-за своего провокационного содержания, он попал в один из выпусков плюс 100-500 или это хорошо. Хотя информация и не стопроцентная. По сюжету же ролика репортеры берут у жителей города интервью, расспрашивая о том, любят ли они мочу. И думаю, аллегория здесь вполне ясна. Я люблю отечественную мочу. А я люблю темную, она с такой пенкой. В компании, на природе, по бутылочке другой. Ой, моча, холодненькая. Мне жалко, что отменили день мочи. Ну чё, братцы, еще в окружечке? Мы производим мочу с 1892 года. Знаменитая моча по старинному рецепту. Моча. А если я не хочу пить со всеми мочу? Вот и не пей, не вылечишься. Но если вам нравятся мои ролики, то не забывайте переходить в мой телеграм-канал. Там я выкладываю самые актуальные новости, а также провожу голосование за темы следующих видео. И я буду очень рад видеть там каждого из вас. Клади трубку. Рекламная кампания по кибербезопасности, запущенная для борьбы с телефонным мошенничеством. Ее основная цель — научить людей вовремя распознавать манипуляции и прекращать опасные разговоры. Проект был инициирован Банком России совместно с МВД. Для самих же роликов был выбран весьма интересный стиль, пародирующий фильм «17 мгновений весны». Дети в капусте. Ролик 2025 года, выпущенный в рамках второй волны национальных проектов России, проекта семьи, на фоне падающей рождаемости в стране. Сама реклама сгенерирована при помощи искусственного интеллекта, скорее всего, Sora 2 или что-то подобное. В ней мы видим детей, что аллегорично находятся в капусте, и, болтая с друг другом, расспрашивают: «А ты уже выбрал родителей?» Эй, выбрал родителей? Нет, не нагулялись еще. Им же сначала надо на ноги встать и накопить на квартиру. Хорошо, что дети не ждут идеальный момент. Лучшее время стать родителями сегодня. Узнайте о мерах поддержки семей с детьми на сайте национальныепроекты.рф. Ролик потряс социальные сети, вызвав очень бурную реакцию, как среди молодежи, так и более взрослых пользователей. Реклама будто бы высмеивает тех, кто подходит к решению завести ребенка ответственно, желая завести детей лишь в условиях наличия хорошего жилья и достатка. А фраза «дети не ждут идеальный момент» на фоне молодой счастливой семьи в большой квартире вообще выглядит как издевательство. Не уходи с чужими. Анимационный рекламный ролик 2008 года, призывающий детей не говорить на улице с незнакомцами и тем более не уходить с ними куда попало. Все это подано под соусом весьма пугающей анимации и саунд-дизайна. Мальчик и девочка гуляли во дворе одни. Их позвал поиграть незнакомый человек, и они пошли с ним. Больше их никто не видел. А что же с ними случилось? Страшно. Не уходи с чужими. Подарок ангелу. Благотворительный фонд, занимающийся помощью детям с ДЦП, известный своими социальными кампаниями. Самые громкие, душещипательные из них — это «Не понарошку», «Спасибо» и «Доброшрифт». Главная цель — это привлечь внимание к реальным людским проблемам, а не просто к благотворительности. Например, в рамках кампании «Доброшрифт» был разработан одноименный шрифт для текста, основанный на почерке детей с диагнозом ДЦП. И очень многие крупные компании поддерживают проект, используя этот шрифт в своих медиа. Сказки новой России. Сатирический мультсериал 1994 года, выпущенный по заказу телеканала ОРТ.
Проект представлял собой острую политическую сатиру на реалии постсоветской России, используя форму народных и авторских сказок для высмеивания действующих лиц того времени. Этот проект стал частью волны свободной политической сатиры из 90-х, наряду с таким проектом, как «Куклы» от НТВ. У нас с Димкой был танк, а у Вовки были солдатики. Димка попросил: дай мне, Вовка, половину солдатиков, а он не дал. Тогда Димка убил половину солдатиков из танка. Тогда Вовка попросил своего папу купить ему самолет. Самолет сбросил бомбу на наш танк, и он взорвался. Димка с папой пошли в магазин и купили 2 новых танка. Зенитку, пулемет и терминатора. Терминатор сразу убил вторую половину солдатиков, а зенитка сбила самолет. Тогда Вовкин папа купил самый большой самолет и летчика. А наш папа купил самую большую бомбу. Я как раз гуляла. Наша бомба выбила все окна в их доме. У них теперь сквозняк, и Вовка заболел. Вовка, мы больше так не будем. Белочка. Серия социальных рекламных роликов, созданных в рамках антиалкогольной кампании по заказу Минздрава РФ в 2010 году. Главным героем роликов является адская Белочка, воплощение белой горячки. С персонажем было отснято несколько анимационных роликов в 2010-2011 году. А также, хоть и на сегодняшний день звучит это безумно, для персонажа был создан свой Twitter-аккаунт, который велся от лица Белки, что писало многим пользователям в ЛС, призывая их не пить. Стратегия «Россия без ДТП». Серия рекламных роликов, что будет продолжаться с 2018 по 2030 год. Реализуемая Госавтоинспекцией МВД России совместно с экспертным центром движения без опасности. Направленная на повышение безопасности дорожного движения, осведомленности его членов и понимание наличия на дорогах реальной смертности. Наркоманы, пидоры. Красноярская реклама, выпущенная в рамках программы по борьбе с наркотиками в 2010 году. На самом видео мы видим мужчину, которого оприходовают сзади. Тем временем у него проходит довольно интересный диалог с закадровым голосом. Ну почему надо мной все смеются? Да нет, голубчик, ты Ну почему? Потому что все наркоманы пидоры. Просто не все пидоры наркоманы. И вот, посмотрев этот ролик, ты пойди еще пойми, тебе смеяться с этого или вообще плакать? Что? Кипящая кастрюля. В начале нулевых по нашему телевидению также не чурались крутить и социальные ролики от зарубежных коллег. Зачастую это делали такие каналы, как МТВ и Дважды Два. Так что не удивляйтесь наличию в айсберге таковых реклам. Разбираемый же в пункте ролик был изначально создан в Великобритании по заказу Greenpeace в 1992 году в рамках кампании по борьбе с ядерной энергетикой и посвящен трагедии на Чернобыльской АЭС. Поначалу нам, как зрителю, не говорят о событиях напрямую, показывая лишь то, как в кастрюле со свистом закипает вода. В один момент из высокого давления ее разрывает, и взрыв сопровождается реальными кадрами с места трагедии. Ролики Бориса Грачевского. Борис Юрьевич Грачевский – советский и российский актер, кинорежиссер, сценарист и кинопродюсер, а также организатор кинопроизводства, художественный руководитель и директор детского киножурнала «Ералаш». Но помимо работы над ним, является автором многих социальных роликов, снятых по заказу Минпечати в нулевых, как раз таки в стиле известного киножурнала. К большому сожалению, в сети очень трудно найти их в хорошем качестве, а большая часть эпизодов вообще утеряна. Но все-таки кое-что показать я вам могу.
Ты конфетку хочешь, мальчик? А ты мультики любишь? А хочешь, я тебя на машине покатаю? А? Ну как, пап, правильно? Молодец, сынок. Замечательно. Кусочек кала. Еще один красноярский ролик по борьбе с наркотиками. Все-то они нас не отпускают. Как и реклама про мужчин нетрадиционной сексуальной ориентации, этот ролик был снят в 2010 году. В самом же видео мы наблюдаем любопытную картину. В школьном туалете двоих учеников с ложечки некто кормит какашками. Всю эту метафору закадровый голос комментирует весьма интересным образом. Каждый, кто молчит о продаже наркотиков в школе, держит во рту кусочек кала. Не будь членом говёной мафии. А потом я умер. Видеоролик прямиком из нулевых, снятый в рамках кампании по борьбе с ВИЧ. На ролике перед нами предстает мужчина, рассказывающий свою печальную историю. Привет, меня зовут Сергей, мне 32 года. Это моя жена и дочки, правда они замечательные. Я часто ездил за границу, в прошлом году я был в круизе. Красивые города, красивые женщины. В общем, когда я приехал, у меня обнаружили СПИД. Я лечился 8 месяцев, потом я умер. Очень жаль. В комментариях под перезаливами этого ролика многие пользователи отмечают, что ужасно боялись его в детстве, когда его активно крутили по ТВ. Все, что надо, у меня уже есть. Социальный ролик 2012 года, посвященный безопасности во время дорожного движения. По сюжету супружеская пара едет в автомобиле. Женщина курит и ведет себя нарочито противно. Сначала она объявляет мужу о том, что от него уходит, и признается, что ему изменяла, а затем постепенно доводит его до белого коленя, объясняя, что отберет у него и ребенка, и квартиру, а суд встанет на ее сторону. На протяжении всей этой тирады ее супруг сидит, не проронив ни слова. Ну что ты молчишь? Тебе что, ничего не надо? Все, что надо, у меня уже есть. Да? И что же это, если не секрет? Ремень безопасности. Дети-сироты. Ролик за авторством Юрия Грымова. Его инициалы будут появляться в начале всех роликов, над которыми он работал. В самой рекламе, в жутко пустой комнате, мы видим, как маленькая девочка пытается включить радиоприемник, но не может дотянуться. Ее тщетные попытки прерывает другая девочка, что подсаживает малышку, и им удается включить Аллу Пугачеву. В России более 500 тысяч детей-сирот. Вообще, ролики за авторством Грымова имеют определенный стиль, и далее мы разберем еще много его работ. Видеопиратство. Ролик 99-го года выпуска за авторством того же Грымова. На видео изображен мужчина, что строит дом, но вместо кирпичей он использует видеокассеты. Он мажет их цементом, скрепляясь друг к другу. И, наконец, когда стена готова, он завершает стройку установкой решетки, за которую сам и садится. Вполне понятная и прямая метафора в красивой и брутальной обложке. Дискотека. Рекламный ролик, направленный на борьбу с курением. Он показывает нам небольшую сцену. Девушка, по-видимому в компании друзей, танцует на дискотеке. Но когда камера берет ракурс пониже, оказывается, что у нее нет ноги. Много написано. Ампутация короче. Атлантида. Реклама с очень интересным стилистическим выбором. В ней к нам, как к зрителям, обращаются некие космические голоса, жители бывшей Атлантиды. Они повествуют нам о том, что их континент накрыла ужасная зараза, и они начали бороться с ней слишком поздно.
Чтобы спасти остальной мир, они потопили континент, забрав болезнь с собой. Но вот, спустя века, она вновь вернулась, и нас призывают не повторять их ошибок. Ролик был снят в рамках программы по борьбе со СПИДом, и да, речь, собственно, шла о нем. Не снимайте ваших детей. Австралийская социальная реклама 98 года, которую крутили у нас на канале ТВ6. Ролик посвящен безопасности детей и корит многих родителей в безответственности, приводя в пример подборки со смешными падениями детей, что по факту может быть иногда нифига не смешно, особенно если малыш сильно поранится. Карабаш – самый грязный город. Карабаш – город в Челябинской области, исторически считается самым загрязненным городом России, а позже, по оценке ЮНЕСКО, и на планете в целом. Из-за столетней работы медиплавильного комплекса город покрыт тоннами отходов, из которых собираются буквально горы. А также тут постоянно идут кислотные дожди. В начале 90-х годов город признали зоной экологического бедствия, фиксируя в воздухе огромные дозы серы, ртути и мышьяка. Но несмотря на это, в городе каким-то образом живут или выживают целых 11 тысяч человек. Об этом всем нам более детально повествует документальный фильм с аналогичным для пункта названием, выпущенный на канале «Настоящее время» в 2018 году в рамках рубрики «Неизвестная Россия». На самом деле это та еще жуть, и звучит, ну, как описание какой-то антиутопии из фантастической книги, но нет, это реальность. СПИД – это кара божья. Анти-СПИД реклама, показываемая по российскому телевидению в конце 90-х годов. На ней мы видим учителя, что заканчивает урок у своего класса. Неожиданно один мальчик спрашивает: Нина Ивановна, а СПИД это кара божья? Видно, как преподавателю тяжело ответить на такой вопрос ребенку. Она упоминает чуму и другие болезни, что убивали людей тысячами. Не знаю, Леша. Во все времена ужасные эпидемии уносили сотни тысяч человеческих жизней. Так в 13 веке почти полностью вымер от чумы Париж. В 15-м проказа наполовину уничтожила Лондон. Ну а в конце 20-го Москву поразил СПИД. Такой сюжетный поворот мгновенно ставит в ступор и бросает в дрожь. Тот мальчик, с которым говорила женщина, видимо, уже мертв, как и десятки таких же, как он, невинных детей. Огонек вид. Социальная реклама начала 90-х годов, снятая телекомпанией «Вид», которая, думаю, известна очень многим своим страшным логотипом. Сам же ролик информировал граждан о детском заражении СПИДом. В том же году «Вид» в сотрудничестве с журналом «Огонек» был организован благотворительный фонд. Один из первых показов обсуждаемой рекламы состоялся в 1992 году в ток-шоу «Тема». Ролик в давящей атмосфере рассказывает нам о том, что немалую часть зараженных СПИДом в России, по крайней мере на тот момент, составляли дети. И самое ужасное то, что по статистике чаще всего болезнь передавалась при медицинских процедурах, например при прививках, из-за чего многие малыши заражались ужасной болезнью сразу после родов. В самом же ролике мы видим маленькую девочку, что весело и беззаботно качается на качелях. А закадровый голос спокойным тоном констатирует, что она уже обречена, и от смерти ей уже ничего не поможет. Эта девочка обречена. Ей уже ничто не поможет. Но сегодня вы еще можете успеть уберечь от болезни миллионы здоровых детей. Кайф. Серия анимационных роликов, которые в большинстве своем на сегодняшний день уже считаются Lost Media. Сохранилось лишь 2 эпизода, но о них прям очень мало информации, и известно лишь то, что они были созданы по заказу Комитета по профилактике и борьбе с наркоманией Тюменской области.
В самой рекламе безымянный мальчик занимается разными активностями, будь то скалолазанье, поход в лес, игра в футбол и так далее. Ролик напрямую говорит зрителю: вот это кайф, и его можно получать от чего угодно в жизни, главное, чтобы не от наркотиков. Все хорошо. Короткометражный музыкальный мультфильм 91 года выпуска за авторством Роберта Саакянца. Сатирический отклик на распад Советского Союза и события, что происходили во время его существования. Под песню «Все хорошо, прекрасная маркиза» зрителю показывают катастрофы, кризисы и абсурдные сцены, отражающие хаос эпохи. Фильм стал символом постсоветской анимационной сатиры, сохранив актуальность и на сегодняшний день. Твой супруг, прекрасная маркиза, когда узнал, что разорен, не перенес печального сюрприза и застрелился с горя он. Упал он мертвым у печи и опрокинул две свечи, попали свечи на ковер и запылал большой костер. А дело было в октябре, и дули ветры на дворе, огонь поместье охватил и дом с конюшней спалил. Конюшня заперта была, а в ней кобыла померла, а в остальном прекрасная маркиза. Все хорошо, все хорошо. А в остальном прекрасная маркиза. Все хорошо. И это главное. Гемофилия. Гемофилия – это редкое заболевание крови, которое влияет на ее свертываемость, из-за чего у большинства больных ею людей даже самая мелкая рана может заживать пару дней. Сама же реклама, разбираемая в этом пункте, была вновь снята нашим уже любимым ЮГ. На ролике мы видим следующую сцену. Детский сад. Мужчина что-то держит в руках, пока на фоне мы слышим скребущие звуки. Приблизившись, камера открывает нам вид на то, как он соскребывает с дверцы шкафчика чье-то имя, а в самом месте хранения лежат два маленьких ботиночка. Аборт – это узаконенное детоубийство. Серия печатных реклам с изображениями детей, что находятся в разбитом состоянии. Есть много вариаций таких картинок, а вот информации о них совсем уж мало. Непонятно точно, в какие годы их печатали и как продвигали, но некоторые из них выглядят весьма стрёмно, особенно учитывая то, сколь щепетильную и спорную тему они поднимают. Скафандр. Ролик 92 года, снятый в Германии по заказу Greenpeace. Открывает его очень милая сцена. Бабушка берет с полки книгу, что-то читая своему внуку, пока тот одевает какую-то странную одежку. Переодевшись, ребенок выходит на улицу, чтобы поиграть со своими друзьями в мяч, оказываясь в иссохшей мертвой пустоши. Проскочив на красный свет. Думаю, уже по названию понятно, что ролик у нас про безопасность дорожного движения. И он был снят по заказу МВД России. Сам ролик весьма прямолинеен. Герой едет на машине на красный и... Проскочив на красный свет, можно попрощаться с белым. Мощные штуки. Короткометражный обучающий фильм 1988 года родом из Великобритании, посвященный технике безопасности при взаимодействии с электричеством. Он был снят компанией Independent Business Television для Совета по электроэнергии. Ограниченными показами его крутили и по нашему ТВ, в основном на телеканале МТВ в 90-е, но не все 15 минут фильма, а лишь сокращенную версию из последних пары минут, и на то есть веская причина. По сюжету этой сцены герои проникают на электростанцию, чтобы забрать заброшенный на один из генераторов мяч. Друзья пытаются их остановить, но пацан по имени Даррен хватает мяч и зацепляется за провода, мгновенно падая замертво. Маленький мальчик, что шел с ребятами, думает, что Даррену стало плохо, и героически лезет его спасать.
Они потеряли все. Ролик, посвященный теме безопасности на дорогах, что транслировали на канале ОРТ в 99-м. На нем мы видим пару молодых людей. Парень решает перейти дорогу, чтобы добраться до своей девушки, как вдруг из-за банальной неосторожности его сбивает машина. Из последующих кадров становится ясно, что молодой человек не пережил это столкновение. И на фоне всего этого закадровый голос представляет нам то будущее, которое могли бы иметь эти люди. У них могло быть будущее. У них могли быть дети. Они потеряли все. Хочешь стать взрослым? Но каким? В рекламе мы видим молодого парня, сидящего на скамейке. Он заявляет, что пьет, потому что это круто. После чего закадровый голос спрашивает зрителя, хотим ли мы стать таким же взрослым, как вот он. Пристегнитесь или пристегнут вас. Бросающий в дрожь ролик примерно 2010 года выпуска. Точно непонятно, крутили ли его по ТВ, или он был предназначен только для распространения в сети, но сейчас это не важно. В начале рекламы мы видим, как два ребенка сидят, играя со своими игрушками. Место, где они находятся, довольно темное, и нам не совсем понятно, где это, пока камера не отдаляется. Только в этом случае он спасает жизнь и здоровье в ДТП. Пристегнитесь. Или пристегнут вас. Бег, бокс, гандбол. Еще один ролик за авторством Юрия Грымова. В нем нам изображают образ молодежной преступности, сравнивая их бандитизм с разными видами спорта, призывая общество закончить эту страшную Олимпиаду. Бег. Бокс. Гандбол. Остановим эту страшную Олимпиаду. Дух темной воды. Великобританский ролик 1973 года с участием актера Дона Плезенса, который играет роль мрачного жнеца. Реклама посвящена теме опасных водоемов и поведения около них. Так же, как и мощные штуки, ролик транслировался по нашему ТВ в ограниченных сеансах. Вначале мы видим фигуру жнеца, что стоит над болотистым водоемом. Затем мы наблюдаем за детьми, что радостно резвятся неподалеку, пытаясь достать мяч из воды. Один из мальчиков неудачно соскальзывает и падает в воду. А затем еще один. Все это действо сопровождает до жути спокойный и размеренный голос Плезенса. В конце же ролика, на прощание, жнец говорит нам «Я вернусь», как бы намекая на то, что и вы можете стать его следующей жертвой. Змея. Тайваньская реклама против наркотиков, транслируемая по нашему ТВ где-то в нулевых. В основном ее крутили по МТВ. В ролике мы видим весьма странную картину. Под завывающую музыку в темном помещении сидит женщина. Медленно к ней приближается змея. Женщина берет рептилию за голову и заставляет ту себя укусить.
лейкемия. В отличие от некоторых предыдущих пунктов, что я описывал выше, этот ролик действительно является настоящим Lost Media. В интернете не сохранилось ни его записи, ни какого-то случайного перезалива, буквально ничего. Осталось лишь пара упоминаний на тематических форумах, а также одно упоминание на Википедии. Причем там автором ролика помечен Юрий Грымов. Из той немногочисленной информации, что сохранилась в сети, мы можем воссоздать следующую картину. Ролик начинался примерно так. Темная комната, в которой стоят много пустых детских кроваток. Одна девочка заправляет свою кровать белого цвета, а голос за кадром сопровождает это фразой: «От лейкоза гибнут дети». К слову, возвращаясь к упоминаниям ролика на Википедии, там он описывается как самое страшное творение Грымова, и от этого еще более обидно, что в сети не сохранилось ни одной записи. Добро пожаловать в семью! Еще один ролик из Красноярска, все того же 2010 года выпуска. Сам же ролик вы, возможно, могли видеть в разных подборках. Например, в своем ролике на тему его упоминал Акр. В ролике перед нами предстает женщина, что держит перед собой колбы с бальзамированными младенцами, представляя каждого из них по именам. Это Маша, когда я нашу курила. Это Петя и Федя. Поддак получились. Это Сашенька, когда я на гене уже сидела. А это Оленька. Она почти что родилась. Любая доза любого наркотика в любой срок до беременности приводит к уродствам. Что ж, ну а на сегодня это все. Надеюсь, что вам было интересно обо всем этом узнать. И коли это так, буду рад увидеть ваш фидбэк в комментариях. Также вновь напомню о своем телеграм-канале и Бусти. Всем спасибо за просмотр и всем пока.